Конечно. Все мы сейчас желаем кушать, потому что утомились уже 4-й час. Но это, душа моя, Григорий Савич, не настоящий аппетит. Петр Николаевич, скоро ли вы? Я из-за вас 2-й лист порчу. Пишите, пишите, голубчик. Они вас обождут. Как закончите писать ваше особое мнение, так и поедете вместе обедать. Настоящий волчий аппетит бывает только после физических движений. Пишите, пишите. Тоже много значит воображение. Положим, вы едете с охоты домой и желаете с аппетитом пообедать. В это время никогда не надо думать об умном. Умные да ученые всегда аппетит отшибают. Я раз по дороге закрыл глаза и вообразил себе поросеночка с хреном. Так со мной от аппетита истерика сделалась. Ну-с, а когда вы въезжаете к себе во двор, нужно, чтобы в это время из кухни пахло, знаете ли, этаким чем-нибудь... Жареные гуси мастера пахнут. Не говорите, душа моя, Григорий Савич. Утка или бекас гусю 10 очков вперед дадут. А забористее всего пахнет молодой лук. Когда он, знаете ли, начинает поджариваться и шипит, понимаете ли, подлец на весь дом. Когда вы входите в дом, то стол уже должен быть накрыт. А когда сядете, сейчас салфетку за галстук и эдак не спеша тянетесь к графинчику с водочкой. Да наливайте ее, мамочку-то, не в рюмку, а в какой-нибудь допотопный детский стаканчик из серебра. Или в этакий пузатенький с надписью «Его же и монаси приемлют». Да выпивайте не сразу, а сначала вздохнете, так ручки потрете, и равнодушно на потолок поглядите. И потом, не спеша, так медленно поднесете ее водочку-то к губам. И тотчас же у вас из желудка по всему телу искры. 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 А как выпили, сейчас же закусить надо. Послушайте, говорите потише. Я из-за вас 3-й лист порчу. Виноват, Петр Николаевич. Пишите, пишите. Я не буду. Закусить, душа моя, Григорий Савич, тоже нужно умеючи. Нужно знать, чем закусывать. Виноват. Самая лучшая закуска, ежели желаете знать, это селедка. Съели вы ее кусочек с луком и с горчичным соусом, сейчас же, немедля, пока еще в животе искры чувствуете, кушайте икру, как она есть. Да. А еще лучше рыжики соленые, ежели их мелко изрезать, и с луком, с прованским маслом. Объедение. Но налимья печенка — это трагедия.
Да. Для закуски хороши также душеные белые грибы. Да, да. С лавровым листом, с луком, со всякими специями. Откроешь кастрюлю, а из нее пар, грибной дух. Так что даже иной раз слеза прошибает. Затем, как только из кухни приволокли кулебяку, нужно немедля, сейчас же по второй выпить. Иван Гурьевич, я из-за вас 4-й лист испортил. Черт его знает. Только об еде и думает. Неужели кроме грибов и кулебяки нет других интересов в жизни? Кулебяка. Кулебяка должна быть аппетитная, бесстыдная, во всей своей наготе, так, чтоб соблазн был. Подмигнешь на нее глазом, отрежешь этакой кусище и пальцами над ним пошевелишь от избытка чувств. Станешь ее есть, начинка сочная, жирная, с яйцами, с потрохами. 2 куска съел, а 3 к щам приберег. Как только с кулебякой покончите, благодетель мой, так велите сейчас же, чтобы аппетита не перебивать, щи подавать. Черт знает что. Щи должны быть горячие, огневые, а еще лучше борщок из свеклы на хохлядский манер. С сосисками, с ветчинкой. К нему подается сметана и свежая петрушка с укропцем. Великолепно также рассольник из потрохов и из молоденьких почек. Ну, а если вы любите суп, то из супов наилучший, который засыпается кореньями и зеленями, морковкой, спаржей, цветной капустой и всякой тому подобной юриспруденцией. Да, великолепная вещь. Побойтесь вы Бога, я это до вечера не напишу особого мнения. 5-й лист, 5-й лист. Петр Николаевич, виноват, я буду потихоньку. Скушали вы борщок или суп? Сейчас же, благодетель мой, велите рыбное подавать. Из рыб безгласных. Наилучшее это жареный карась в сметане. Только, чтобы он не пах тиной и имел тонкость, его нужно продержать живого в молоке целые сутки. Хорошо, также стерлядку колечком. Петр Николаевич, скоро ли вы? Не могу я больше. Не могу. Дайте мне закончить. Ну так я сам поеду. Черт с вами. Но рыбой не насытишься, Степан Францович. Рыба еда несущественная. Ясно. Главное в обеде не рыба, не соусы, а жаркое. Вы какую птицу больше обожаете? К сожалению, я не могу вам сочувствовать. У меня катар желудка. Полноте, сударь. Катар желудка доктора выдумали. Больше от вольнодумства да от гордости бывает эта болезнь. Вы не обращайте внимания. Положим, вам кушать не хочется или тошно, а вы не обращайте внимания. Кушайте себе. Да ежели подадут к жаркому парочку дупели, да если к ним прибавить куропаточку, да парочку перепелочек жирненьких,
Тут про всякий катар забудете. Честное, благородное слово. А индейка? Жареная индейка. Белая, сочная, жирная. Этакая, знаете ли, вроде нимфы. Да, вероятно, это вкусно. Индейку я, пожалуй, съел бы. Господи, а утка? Да если взять молодую утку, которая только что по первому морозу литку хватила, да и жарить ее на противне вместе с картошкой, да чтоб картошка была мелко порезана, да чтоб подрумянилась, да чтоб пропиталась утиным жирком, да чтоб... Все. Ну, господа, мы же... Ах, черт. Да, я, пожалуй, и утки поел бы. После жаркого человек бывает сыт и впадает в сладостное затмение. В это время и телу хорошо, и душе умилительно. Для услаждения можете выпить рюмочки 3 запеканочки. Я 7-й лист порчу, это бессовестно. Петр Николаевич, пишите, пишите. Я тихонько виноват. Домашняя, самоделковая запеканочка, я по совести, Степан Францович, лучше всякого шампанского. После первой же рюмки всю вашу душу охватывает этакий мираж. И вам кажется, что вы не в кресле у себя дома, а где-нибудь в Австралии, на каком-нибудь мягчайшем страусе. Петр Николаевич, ну поедемте, право. К запеканочке хорошо сигару выкурить и кольца запускать. В это время в голову приходят такие мечтательные мысли. Будто вы генералиссимус. Или женаты на первейшей красавице в мире. И она целый день плавает перед твоими окнами в каком-нибудь этаком бассейне с золотыми рыбками. Она плавает, а вы ей: душечка, иди поцелуй меня. Петр Николаевич, я... Ну-с, а покуривши, подбираете халатик в руки и айда к постельке. Ложитесь этак на спинку, животиком наверх и берите газетку в руки. Когда во всем теле дремота стоит и глаза слипаются, приятно читать про политику. Там, глядишь, Австрия сплоховала. Ну, а там, глядишь, Франция кому-то не потрафила. А там Папа Римский наперекор пошел. Читаешь, оно и приятно. Довольно. Едемте. И я. Петр Николаевич. Едемте. А как же ваше особое мнение? Когда же вы его благодетельно пишете? Вам же 6 часов в город ехать.